Как вы считаете, кто в доме главный, вот, на ваш взгляд? Мужчина, без всяких. Опираясь на что? Опираясь на традицию, потому что я и в традиционной семье вырос, и вообще я придерживаюсь традиции остинской. И остинская традиция признает только одного главу – это мужчина. Мужчина старший, мужчина не обязательно, не любой, а вот именно старший. Это не старик, а вот создатель семьи, как это было вот у осетин. А давайте поподробнее, как это было у осетин. То есть вот как распределялись обязанности в остинской семье там несколько веков назад? Да, даже вот сейчас кое-где еще это сохранилось так в горах. И в пережиточной форме и даже во многих современных семьях. То есть семью создает мужчина. Он приводит жену, вернее, раньше семья была трехпоколенная. Дедушка, сын, его дети, сыновья и их потомство. Они, как правило, это было несколько десятков человек в семье. Главой считался старший мужчина. Ему было где-то, если вот в возрастном, около 45 и выше. Вообще остинская... Старик просто. Ну да, вот, если нартовский эпос мы почитаем, там вот есть сказание, где Урузмак, который считается их старшим главой, там вот в одном тексте есть такое, что вот я уже столько прожил, мне 45 лет. Я думала, сейчас будет 30 плюс. Нет, то есть для того времени это был возраст уже солидный. Мальчик в 16 лет сдавал экзамен на зрелость, и вот с 16 до 30 лет он как бы дальше укреплял свой статус. Мужал. Да, мужал. Он должен был вот навыки, которые он получил до этого в работе и в ведении войны, потому что две важные сферы у мужчины было. Это хозяйственная деятельность и военная деятельность. Он должен был защищать семью, родовую общину, вообще родную землю. И одновременно быть жизнеспособным. А чтобы он таким был, он должен был выполнять все существующие на тот момент работы. Вот существует стереотип, что глава семьи это такой тиран, деспот. Нет. Он был, конечно, авторитарным человеком, его слово было решающим, последним, но он спрашивал всегда, и жену спросит, и детей старших спросит, как какое-то особое, если там сложные дела. То есть были. все-таки мнение женщины учитывалось? Безусловно, да. Там в жизни же много вообще, мы же не живем по стандарту, много разных ситуаций случается, и в зависимости от того, какая проблема возникала, он спрашивал, и жену спрашивал, и мог и там соседей спросить тоже, как вот вы считаете, как вот это лучше сделать. Он должен был вести жизнь семьи так, чтобы эта семья была счастливая. И на тот момент, конечно, большую роль играла, вот это довольно большой организм, где несколько десятков человек, чтобы внутри не было всяких расприй там между сыновьями. То есть он еще и роль такого судьи выполнял, безусловно, правильно? Да. Он был действительно глава, руководитель такой, современный, это руководитель. Он должен был все так сделать, чтобы семья была сплоченная, чтобы все работы календарные, они повторялись, чтобы они были выполнены вовремя, чтобы семья была сытая, чтобы безопасность он также должен был обеспечивать своей семьи. Все тяжелые работы, которые, допустим, на сенокосе, пахоте, мужчина вот старший, он выполнял сам. Все ответственно, все, что было. А остальное он указывал там сыновьям, либо... женщинами в основном руководила, конечно, старшая женщина в Синхондиру. Но вот мужской и женщинам тоже он указывал, что надо делать. Хотя это, знаете как, это воспитание. Вот с 3 лет уже дети начинали мальчика мужчины, девочку женщины воспитывать. И она уже вот к возрасту, когда замуж, вот 15-16 лет, она уже была подготовлена, она знала, как, где себя вести, что делать, что можно, что нельзя. И поэтому проблем вот таких конфликтов вот отцов и детей там не возникало. Были, конечно, от природы люди разные. И были разные случаи, но как правило, вот я сейчас говорю о стандарте, об определенной норме. Сегодня у нас женщина, конечно, и мужчины стали послабее, конечно, и женщина на ваш взгляд, тянет. почему?
Ну, потому что вообще Где жизнь мы забыли того поменялась. старшего? Где мы оставили его? и Жизнь почему? поменялась, сейчас уже семьи, малые семьи, то есть там муж, жена, один ребенок, два, не больше. А тогда детей было от 5 и больше, то есть сколько там, по 10-15 детей. И они, сыновья, пока отец жив, сыновья не расходились, они жили вместе. И это большой коллектив. Его постоянно надо было, там должен был быть порядок. Вот этот наш Ахдау, это для того, чтобы был порядок, чтобы хаоса не было. Когда хаос, люди ругаются, ссорятся, жить трудно, хозяйственные задачи выполнять очень сложно. А если люди, ну, как бы, им элементарно надо было кормиться, то есть если они не поработают, у них ничего не будет. Да и так тоже, то время было время тахазома, он иронов сил, да, то есть междоусобицы были, нашествия врага часто. Если в семье нет порядка, то разные нехорошие дела случались. Вот сейчас вообще хистар, да, он очень большую роль играет вообще в жизни не только семьи, но и социума. Когда там есть такой человек, который берет на себя ответственность за всех, вот где есть права, там обязательно обязанности. Чем больше у тебя прав, тем больше у тебя обязанностей.